Сегодня мы затронем тему, о которой многие не решаются говорить вслух. Часто пожилые люди ежедневно откашливают слизь, считая это обычным возрастным явлением. Но что, если это не норма, а тревожный сигнал вашего организма? Что, если это не просто дискомфорт, а признак скрытой, серьезной проблемы? В этом видео мы вместе с вами разберемся, почему у людей после 60 и начинает образовываться избыточная слизь и как это связано с хроническими заболеваниями. Вы узнаете, как помочь своему организму очищаться и, самое главное, как остановить этот процесс естественными методами без дорогостоящих таблеток и ингаляторов. Почему образуется слизь? Для начала давайте поймем, что такое слизь. Слизь – это защитный механизм нашего тела. Она нужна для того, чтобы улавливать пыль, бактерии, вирусы, не давая им проникнуть в легкие. Слизь образуется в бронхах, а затем реснички эпителия выводят ее наружу. Однако с возрастом этот процесс замедляется. У пожилых людей работа бронхов и их ресничек становится менее эффективной. Вместо того, чтобы очищать дыхательные пути, они начинают накапливать слизь, которая становится густой, плохо отходит и вызывает постоянное желание откашливаться. Это часто связано с хроническим воспалением, которое может быть вызвано бронхитом, хобл, хронической обструктивной болезнью легких или даже постковидными изменениями в организме. Также причина может быть в накопленных токсинах и неправильном питании, которые перегружают системы очищения тела. Возможные причины. Зачастую избыточная выработка слизи у пожилых – это не просто возрастное изменение, а следствие долгих лет воздействия негативных факторов. Курение, оставшееся в прошлом, все равно может напоминать о себе даже спустя многие годы, поскольку смолы и никотин, накопившиеся в легких, продолжают провоцировать воспалительные процессы и повреждения тканей. Загрязненный воздух также играет существенную роль. Проживание в крупных городах или рядом с промышленными зонами, где воздух насыщен выхлопными газами, пылью и химическими примесями, приводит к постоянному раздражению и воспалению дыхательных путей. Повышенное употребление молочных продуктов у многих людей, особенно в пожилом возрасте, вызывает усиленную выработку слизи в организме. Гастроэзофагиальный рефлюкс, или ГРБ, представляет собой состояние, при котором содержимое желудка забрасывается обратно в пищевод, а иногда доходит до гортани, раздражая ее и вызывая постоянное першение и кашель со слизью. Скрытые инфекции тоже могут быть причиной проблемы. Они не всегда заметны, но крайне коварны, поскольку грибки или микоплазмы способны длительное время находиться в дыхательных путях, поддерживая хроническое воспаление и постоянное образование слизи. Прежде чем перейти к естественным способам уменьшения слизи, напомним, что 70% наших зрителей смотрят видео без подписки, хотя мы создаем полезный контент для вашего здоровья и хотим, чтобы вы не пропускали новые выпуски, поэтому подписка поможет поддержать канал и получать важные советы первыми. Спасибо за заботу о своем здоровье вместе с нами. К счастью, существуют проверенные временем и опытом народные методы, которые эффективно помогают справляться с этой проблемой. Например, теплая вода с лимоном по утрам. Если начинать день со стакана теплой воды с соком половины лимона, это стимулирует очищение бронхов, способствует разжижению густой слизи и мягкому ее выведению из организма. Настой шалфея и чабреца обладает выраженным отхаркивающим и антисептическим действием. Достаточно залить столовую ложку смеси трав стаканом кипятка, настоять 15 минут и пить по половине стакана утром и вечером. Имбирь с медом и лимоном является настоящей поддержкой для иммунитета и очищения. Небольшой кусочек измельченного имбиря смешивают с соком одного лимона и столовой ложкой меда, принимая по чайной ложке 2 раза в день, так как эта смесь отлично растворяет слизь и облегчает ее выход. Важно также отказаться от холодной и молочной пищи, временно исключив молочные продукты, холодные напитки и мороженое. Поскольку у многих людей это заметно снижает образование слизи, а молоко может формировать густую пенку, затрудняющую отхождение мокроты. Ингаляции с содой и эвкалиптом считаются простым и эффективным методом. В горячую воду добавляют щепотку пищевой соды и 3-4 капли эвкалиптового масла, затем дышат паром 5-7 минут, что помогает успокоить бронхи, снять спазм и облегчить дыхание.
полезно выполнять упражнение «Обратное дыхание». Нужно сесть или встать прямо, медленно полностью выдохнуть воздух из легких, словно сдуваясь. Затем расслабиться и позволить воздуху самостоятельно заполнить легкие, повторив несколько раз. Это укрепляет диафрагму и улучшает естественное выведение слизи. Регулярная влажная уборка и проветривание особенно важны, так как пыль, споры плесени и другие аллергены в воздухе являются одной из главных причин раздражения дыхательных путей. А чистый и свежий воздух заметно снижает количество раздражителей, попадающих в легкие. Чесночная вода тоже может принести пользу. Для этого 2-3 дольки чеснока нарезают, заливают стаканом теплой воды, настаивают 10 минут и пьют утром натощак, поскольку чеснок является сильным природным антибиотиком и помогает бороться с бактериями, облегчая выведение слизи. Ананасовый сок, благодаря содержанию фермента бромелайна, обладает выраженными противовоспалительными свойствами, помогает разжижать слизь и уменьшать воспаление в дыхательных путях, поэтому рекомендуется пить по половине стакана свежего сока утром. Отвар лаврового листа готовят, заливая 3-4 листа 250 мл кипятка, кипятят 5 минут на слабом огне и настаивают, принимая по 1 столовой ложке 2-3 раза в день, так как лавровый лист способствует снижению выработки слизи. Массаж грудной клетки с камфорным маслом или мазью «Звездочка» помогает разогреть область груди, улучшить кровообращение в легких и тем самым облегчить отхождение мокроты, если выполнять его легкими круговыми движениями перед сном. Отвар мати-мачехи считается одним из лучших народных средств при кашле и мокроте. Столовую ложку сухих листьев заливают стаканом кипятка, настаивают и принимают по 1/3 стакана 3 раза в день. Обильное питье остается простым, но крайне важным советом, так как достаточное количество теплой воды, травяных чаев или морсов помогает поддерживать слизь в более жидком состоянии и облегчает ее выведение. Упражнения для диафрагмы, такие как глубокий вдох с выпячиванием живота, короткая задержка дыхания и медленный выдох, при регулярном выполнении укрепляют дыхательную систему и повышают ее эффективность. Корень солодки, известный своими отхаркивающими свойствами, можно использовать в виде аптечного сиропа или таблеток, так как он помогает разжижать и выводить густую мокроту. В питании также есть важные помощники. Куркума обладает природным противовоспалительным действием, ее можно добавлять в блюда и напитки или готовить золотое молоко из куркумы. Теплого молока и щепотки черного перца чеснок остается мощным антисептическим и противогрибковым средством, особенно полезным при скрытых инфекциях. Черная редька с медом – старинный и эффективный способ очищения легких, для которого в корне делают углубления, добавляют мед. Настаивают и принимают образовавшийся сок по чайной ложке 2-3 раза в день. Лук и хрен, благодаря своим острым компонентам, помогают расщеплять слизь и ускоряют ее выведение, поэтому их стоит включать в салаты и горячие блюда. Таким образом, постоянное скопление слизи у пожилых людей не является ни приговором, ни возрастной нормой, поскольку это обратимый процесс, и организму просто нужна поддержка. Чтобы снова работать эффективно, а зная, как помочь ему очищаться естественным путем, можно значительно улучшить самочувствие и качество жизни. Попробуйте хотя бы один из описанных методов и напишите в комментариях о своем результате. Нам действительно важно знать, что помогло именно вам, и, конечно, подписывайтесь, чтобы не пропускать еще больше полезных и важных советов для здоровья после 60.